Июнь 2012 года. В Чернобыльской зоне полного отчуждения появляется новая военизированная группировка, называющая себя «Апокалипсис». Члены группировки не имеют собственных имен. На руке каждого татуировка ФА. Функционал апокалипсиса. Радар и лаборатория X10 оказываются под полным контролем группировки. Территория вокруг озера и завода Янтай превращена в мертвую зону, заваленную трупами людей и мутантов. Возле НИИ «Агропром» найдены приборы регистрации выбросов аномальной энергии. Задержанный бойцами долга ученый доктор Ремезов сообщает о разработке научного отдела апокалипсиса. Установки, способные перенаправлять выбросы. Сталкеры и военные, объединившись, берут штурмом ЧАЭС. Легенда зоны, сталкер по прозвищу Стрелок, в одиночку прорывается в бункер управления «Монолитом» и уничтожает научный отдел группировки «Апокалипсис». Август 2012. Группа «Поиск» сталкивается в Припяти с крупным отрядом функционалов «Апокалипсиса». Лидер группы «Поиск» Славен после боя рассказывает, что попал в пространственно-временную аномалию и был в параллельной реальности, где победу одержал Апокалипсис. Славен ставит задачу найти и уничтожить главную базу апокалипсиса. Сталкер из группы «Поиск» немец берет у иностранца по фамилии Бергер задание по розыску 3 пропавших в зоне сталкеров. Выполняя задание, он попадает в мертвый город, где и обнаруживает базу апокалипсиса. Он сообщает об этом лидерам 2 группировок – «Поиск» и «Долг». Мертвый город и база апокалипсиса захвачены сталкерами. Немец гонится за бежавшей верхушкой апокалипсиса на грузовике, в кузове которого находится полуразрушенный контейнер, поднятый из старой подземной разработки. Немцу удается нагнать главаря апокалипсиса у самого саркофага 4-го блока ЧАЭС. Привлеченные непонятной силой из контейнера, полчища крыс уничтожают главаря авторов. После полного разгрома апокалипсиса грузовик перегоняется бойцами долга на военные склады. Сентябрь 2012. Центр зоны накрыт колпаком силового поля неизвестной природы. Около 500 сталкеров и военных в полной изоляции от остального мира. Июнь 2013. Профессиональный наемник по имени Джей Джей получает контракт на поиск в зоне грузовика с таинственным контейнером в кузове. Отключаешь барьеры, возможно, останешься жив.
оставь меня. Отправлю тебя в ад.
Ничего, нормалек. Прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои. Прорвемся. Эх, вот всегда бы такая группа. He's cruising streets for gold, dressed in designer clothes. Хоть бы косорылых Think all you wanna be in the drinks, wanna be Americano, Americano, Americano. Gotta buy a diamond ring, 'cause that's his baby's favorite thing. Okay, alright, yeah, man, wanna be American, wanna be American. He's in the land where anything can happen. Reach for the stars, grab that golden ring. Just remember he's Americano. Well, watch it, pal, 'cause he'll take everything. He wanna be Americano, Americano, Americano. He wants to drive a Cadillac. Ooh, now he's chasing showgirls, smoking camels, whiskey and soda. Now he's never going back. He likes that rock and roll. He's playing baseball. Loves Marilyn Monroe. A Coca-Cola Joe and a pizza Igo. Wanna be Americano, Americano, Americano. Gotta buy a diamond ring, 'cause that's his baby's favorite thing. Okay, alright, yeah, man, wanna be American, wanna be American, wanna be American. Hey! Йохана баба, заманала уже голодным бегать. Хавать охота. Не, ну твою мать, не, ну нельзя же столько ничего не топтать. Go to, why don't you go where fashion sits? Не, ну твою мать, не, ну нельзя же столько ничего не Different types топтать. who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz. Хорошо, им хорошо. Сидят себе с мобилами, командуют. Let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their midst. Putting on the Ritz. Have you seen the well-to-do up and down Park Avenue on that famous thoroughfare with their noses in the air? High hats and arrow collars, white spats and lots of dollars, spending every dime for a wonderful time. If you're blue and you don't know where Нету, to блядь, go to, жизни why don't внутри. you go where fashion sits? В городе Ментышман. Putting on the Тут Ritz. салабоны раздают. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz. Dressed up like $1,000,000 trooper. Trying hard to look like Gary Йохана Cooper. баба, заманала уже Let's голодным mix where бегать. Rockefellers walk with Хавать sticks or охота. umbrellas in their midst. Putting on the Ritz. Раздающийся или кшеша какой-то заводится.
dress up like $1 million trooper. Что не задала, как всегда. You don't know where to go to, why don't you where fashion sits? Putting on the Ritz, putting on the Ritz, putting on the Ritz, putting on the Ritz. А я один вроде получаю. Ну, сталкер обалдел. Так это же, как говорит, артефакт такой радиоактивный. Ну, вы русские. Не, ну харегна. Артефакт, артефакт. Я же его не в трусы положу. Я, как полагается, нацепружил тебя. Ну, того, который каждому рассказывал, как он в летное 3 раза поступал. Помню. Вот так. Сбылась у человека мечта. Полетел. Что собака. Что мы ищем в этом мире? Небо, моря и любви. Люди, как на пьяном пире, не услышат, не зови. Люди, как на пьяном пире, не услышат, не зови. Что мы можем, мы не знаем. Рвемся, мечемся, спешим. Наша жизнь сравнима с раем. Попадем, не убежим. Наша жизнь сравнима с раем. Попадем, не убежим. Что желаем мы, не знаешь? Пламень женщины или вина? В жизни все игра, играем, да играемся до дна. В жизни все игра, играем, да играемся до дна. Что мы любим в этом мире? Славу, золото, себя. Люди словно куклы в тире. Выстрел, премия твоя. Люди просто куклы в тире. Выстрел, премия твоя. Хвалим ли кого, ругаем? Злоба ли правит доброта?
Только вот друзей теряем безвозвратно навсегда. Только вот друзей теряем безвозвратно навсегда. Что нас ждет с тобой, дружище? В мире много горя, слез, мрак на сердце, пепелище от сгоревших детских грез. Мрак на сердце, пепелище от сгоревших детских грез. Зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои прорвемся. Все, музыкальная пауза. Вот вернулась. После такого везде хорошо будет. В любой дыре. Ух, пожрать бы сейчас основательно. Нет, ну свобода. Анекдот натурально. Говорит по-русски знакомому сталкеру. Ты это слышишь? Хабар принес? Ну, проветришься, заходи. А холодное сердце твое пусть другие жгутся. Не люби. Не зови. Не зови. Сердце вновь не тревожь. Не ищи. Оборачивается, а там стоит Ни радиации теперь, ни тварей, ни сволочей разных. Не тот уже хабар пошел. Якого ми сюди приперлися? Угроза бідніше, то камля лучше б він пацанов спросив. Ну, мене що ще слышав? Реально, на свалки лоху. Воно ж по сталкера через них.